Всем привет, да? Да, это Мустанг. Да не, меня не так мама воспитала. Надежный Форд, мы думаем у вас. Реально взять тысяч за 20. Тачку реально взять за 20 тысяч. Она будет стоить от 20 плюс-минус 20 тысяч долларов. На кармане 20-ка. Нереальная тачка. Она дарит абсолютно куча эмоций, короче, классных и не очень. Не очень, потому что это 2.3. Был в этой 5-литровой, было вообще, короче, две вещи. Начнем с подкапотки. Залезем, малышки, под капот. Два и 3, 340 сил в комплектации перформанс, в обычной 315 сил. Естественно, тут наколходжена распорочка с 5-литрового. Вот у нас тут шильдик, что это оригинальный Рауш. Это тюнинг ателье, типа а-ля Шелби, но как бы Рауш. Они акцентируют внимание на 2.3 в основном. Вот. Есть 3 стейджа. Стейдж 1, стейдж 2, стейдж 3. Первый стейдж это 2 и 3. Второй стейдж это уже 5-литровый идет, но без компрессора. Третий стейдж это 5 литров на компрессоре. Здесь у нас 2 и 3. Это Roush Stage 1. Все в пылюке, все убрано, все красиво. Проверим уровень маслица. Может, пора поменять его. Ну, оно черненькое, горячее такое. Еще 1002 проходит. Потом надо будет, конечно, поменять. Здрасте. Маслица. Горелым. Кстати, уже, кстати, горелым воняет. Как бы надо уже, наверное, через 1000 поменять. 2.3 турбо, рядная четверка. Турбиночка у нас дует 1.3 бара. Как бы ни много ни мало, но чувствуется расход у этой машины с помощью, опять же, технологии EcoBus, настоящей фордовской, которую придумали Ford, а не Mazda, кстати, как утверждают многие. 12 литров по городу, 12,5. Не, ну бывает 17-20, но это как бы это зависит от стиля езды. Мужчина в своей жизни должен попробовать 3 вещи. Одна из них это прокатиться на Мустанге. Очень удобный руль, очень удобный. Ну, это не заводской. Ну, руль как бы заводской, но сверху перешитый, более качественный, более толстой кожей. Кстати, расход у нас. Расход у нас 13,1. Это с климат-контролем. По городу нормально. По поводу едет ли машина. А вот собачка ждет, когда отъебнет наконец-то рядная четверка, чтобы наконец-то вкинуть сюда 5-литровый мотор. Двигатель находится вот когда вот четверть колеса уже прошла. То есть ни тут, а вот по сути на колесе лежит мотор. Надежный Ford, мы думаем у вас. 2.3 в перформансе здесь оказывается пакет перформанс, который отданный в контору Roush, который делает непосредственно тюнинг этой машины, как и внешний, так и внутренний. Лиф, я тебя в рот, электричка конченая. Есть официальная роспись Джека Рауша, то есть это он на момент выхода машины с конвейера забирал эти тачки. Именно он выбирал машины в комплектации Performance, только их, и ставил роспись свою. И на момент, когда тачки были полностью собраны, да, укомплектованы, получается, он лаком покрывал свою подпись. И сейчас ему на секундочку, по-моему, 86 лет. Ну, старенький дедок, короче, откинется, тачку можно будет за нереальные бабки продать. Главное, чтобы он откинулся вовремя. Вот. А подпись, ну, в натуре очень дорого. Дорого-богато. И найти такую, ну, их, по-моему, с подписью было выпущено в районе 1000 штук. И одна из них в Украине. Машина в меру мягкая. Но опять же, если мы переключим в режим спорта, подвеска станет жестче. Не критично, но жестче. А если мы переключим еще и в режим трек, то колоссально будет вообще. Держак феноменальный. Сиденья удобные, с
боковой поддержкой, и сидишь очень комфортно. Не елозишься, кожа не скользкая, кстати, очень хорошая, очень комфортная. В чем отличие этой машины от обычного Мустанга? Это полностью оригинальный обвес, чип, банки и немножко отделка салона. Бампер, губа, дополнительные туманки, накладочка на капотик, задний бампер, спойлер, сплиттер, баночки, четырехствольный выхлоп, между прочим, на 2 и 3. Это немножко добавляет рычания, кстати, в звук. Так, типа бу-бу-бу с подъемом, типа 5-литровый. Никто ж не поверит, бля. Ну, не в этом дело. Я опять ругнулся, беда. Комплектация предмаксимальная. В машине нету ничего лишнего, нету парктроников, есть только камера заднего вида, автоматического торможения тоже нет, ничего толком нет. Весь этот вес, который установлен на машине, реально заказать с оригинального сайта Roush, это будет стоить в районе $8000. Но он все равно будет иметь отличие от заводского Roush. Там будет шильдик другой, то есть тут, например, Stage 1 и пишется цифра 1, а в том будет просто красная буква R. Roush. Погнали дальше. Реально тачку взять в пакете Performance — это единственный вариант, как получить нормальную машину, которая бы соответствовала этой внешности, причем немеренной внешности. Это ширина, длина, тачка 5 метров длинная. Это, ну, такую машину найти реально, сука, нереально просто. Такую машину найти, потому что она действительно длинная, это как хороший седан. Но место здесь вот только для 2 человек и для безногих детей сзади, и то, как бы ножки там. Не, машина очень комфортная. Для города немеренный капот впереди торчит. Просто немеренный. Как будто на Волге едешь какой-то. И там стоит 2.3. 2.3. Довольно-таки, кстати, надежный двигатель. Тяговитый. С помощью турбинки. Если память не изменяет, в нем в районе 400 с копейками крутящих. Это очень много. Это можно сзади, короче, плуг прицепить и, короче, нормально поехать. А ну сейчас, оп, сейчас у нас будут рельсы. Оп. Очень. Я сейчас захотел жопу залезть. Вот насколько я руль повернул, вот настолько она и пошла. Я выровнял руль. Все ровненько. Кайф. Но срабатывают все вот эти вот электронные системы. Все это нам не дает в режиме как бы города наваливать именно красиво. Шумка у машины просто феноменальная. Ну, это понятно, что это не заводская шумка, но она обалденная. То есть сейчас я закрою окно, и можно будет разговаривать практически шепотом. Это чистокровный американец, пригнанная машина с Штатов. На рынке очень много машин с Штатов, и реально взять тысяч за 20, как и дешевую комплектацию, так и богатую комплектацию. Их, по-моему, 3 всего. Есть тряпочка без экрана, есть тряпочка с экраном и есть премиум пакет. Премиум пакет включает в себя уже пороги с подсветочкой, это уже подсветочка лошадки, ну, очень много всяких допов, мелочей, ну, контраст очень большой. Тачку реально взять за 20 тысяч. В данной комплектации ее именно нужно будет найти в Штатах, выкупить на аукционе битую. Можно, конечно, новую, но это будет в 1000 раз дороже. Если мы сейчас зайдем на любой авторесурс по продаже автомобилей, она будет стоить от 20 и выше. Опять же, есть американцы, есть европейцы. Американцы дешевле, потому что они немножко битые, они выкуплены на аукционе, отреставрированы, все у них окей. Европеец, он будет немножко побогаче, это будут слепые зоны, это будет адаптивный круиз, автоматическое торможение, но покупая такую машину, нам это просто даром не надо, потому что эта машина эмоция, как раз таки классно, когда ты на практически 2-тонной машине летишь боком по центру города ночью, окружающие смотрят тебя как на дебила, зато ты кайфуешь, как песня просто. Ну, это все мелочь.
комплектация премиум перформанс на коже, на роже, на датчиках. Все красиво-красиво, по уровню. Есть тумблерочки у нас, тумблерочки с таким приятным звуком. Как, короче, в самолете сидишь и можно нормально покайфовать. Большие у нас спидометр, тахометр, просто огроменные. Есть небольшой ЖК-дисплейчик, но он очень маленький. Там, кроме как информации о расходе топлива, в средней твоей скорости, ну, ничего толком нету. Ну еще можно посмотреть давление в колесах, ну это такое. Датчики у меня, кстати, есть, а давление не пишет. И ошибка, кстати, не горит, что интересно. Машина себя очень уверенно чувствует на дороге. И даже на, опять же, 2.3 турбо равных у нас в городе практически не будет вообще. То есть, если мы хотим кого-то на светофоре как бы накренить, мы это сделаем спокойно, не напрягаясь особо. Единственное, что неудобно, машина широкая, мы сидим не прямо возле двери. То есть тут еще места полно. И вот сейчас нам вот нужно взять, например, чек. Нам нужно максимально близко подъехать, остановиться. Мотоциклистам не надо платить за проезд. Надо вот так вылазить. И аж до упора. Нам уже даже ручка наша мешала. И поднимаем окно. Блять, такая. Честно, я бы облизал бы ее. Это моя слабость. Правда, как ее мыть потом, ну, она же пылюка забивается, это же безрамочные двери, безрамочные. Как это ты себе едешь? Едешь с неоткрытыми вообще окнами. Нахер тот кондиционер, у тебя безрамочные двери. Пооткрывал, все, и наваливаешь с музычкой, а здесь еще музычки навалено очень конкретно, очень на большие бабки. И оно все так приятно звучит. Так приятно звучит, просто вообще кошмар. Тут вот динамички есть, пищалочки, средние частотнички и мидбас. Сзади еще, конечно, сабвуфер, еще коксиалочки. Очень все это звучит, конкретно звучит. Просто конкретно. Шикарно. Из прикольной комплектации есть Shelby. Shelby это 5.2 на компрессоре. Тут у нас, конечно, будет вышито Shelby. И тут все будет по уровню. Немножко другие сиденья, больше боковой поддержки. Но максимально урезано в плане конфигурации. То есть они есть дешево и дорого. Дешево у нас рикаровские сидушечки с надписью Shelby, но это будет тряпочка, здесь будет везде тряпочка, тумблерочков не будет, а это как бы прикол такой вообще. Вообще, эту тачку покупают из-за тумблеров, я тебе говорю. Один раз прикоснувшись к этому тумблеру и щелкнув его, просто начинаешь влюбляться в тачку, потому что просто самолет. Просто самолет. Датчики, за которые я говорил ранее, показывают буст и давление масла в моторе. Буст важно, потому что бывает такое, турбина может отъебнуть. Мы можем посмотреть, все ли с ней хорошо по давляку. Бывает передув, бывает недодув, бывает дув. Тачка оправдывает абсолютно каждый доллар, вложенный за нее. Серьезно, это тачка эмоция. Широкая, брутальная, красивая, злая машина за плюс-минус 20 тысяч долларов. Это пушка. Ты тупо аналогов не найдешь за эти деньги. Ну вот серьезно. BMW 4 дороже, беднее и неинтересней. На кармане 20-ка. Это лучшая тачка за эти деньги. Всем спасибо, всем пока, приятного вечера.